Не теряйте людей, хоть на свете их много, ведь потом тех, кто нужен, в толпе не найти. И бессмысленна в жизни любая дорога, если вы в одиночку собрались идти. Если душит тоска и просвета не видно, вы не верьте, что жизнь состоит из потерь. Если просят уйти, и до боли обидно, все равно, уходя, не захлопните дверь. В этом мире не все, как хотелось бы, просто. В жизни солнца порою не больше, чем льда. Надо только уметь не терять этот остров, где костер ради вас разжигают всегда.